Сымитируем попадание мусора. Например, вы там пилите, ходите, и в шов забивается мусор. Вот я сейчас насыплю мусор и посмотрим, как он будет закрываться. То есть, видите, то есть доска никогда не закроется. То есть останется шов, и как бы вы не били потом молотком, не сводили доски, ламинат никогда не закроется. В таком случае, если попадает мусор, надо его вытрясти, выгребсти и обработать пылесосом швы для того, чтобы обеспечить чистоту шва, и тогда ламинат будет хорошо закрываться.